Любимый мой расклад стучит, кричит, на порог ступать, дверь открывать, что было, что будет, чем дело кончится. Поехали. Поехали. Он такой молниеносный расклад. Стучит себе, милые мои. Деньги, да, которые ты мечтала, деньги, стучат они к тебе. Грючит тебя. Документы, да, за границу, документы за границу. Грючат они тебя сильно. Стучит, кричит. На порог ступает. Отдача долгов. Ну, у тебя деньги найдутся, но ты отдашь, а ехать не на что. Стучит, кричит, на порог ступает. Дверь открывает тебе. Работа, работа и деньги. Стучит, кричит, на порог ступать, дверь открывать. Что было у тебя, милая моя? Подавление силы по судьбе у тебя было. Да, и ты как бы ждала чего-то, но не могла никак дождаться. И поэтому что? Стучит, кричит, на порог ступать, дверь открывать. Что было, что будет, милая моя? Мудрое решение вопросов с удачным исходом по поводу денег. И все дело закончится чем? Ну, конечно, от чего-то ты откажешься.